История нас началась еще в 1954 году в Соединенных Штатах Америки. Такой был замечательный Альберт Дун, который считается отцом. Это он впервые сформулировал основные принципы полноценной качественной жизни. О чем раньше еще существовало это понятие Кала я, у древних греков. И вы знаете, откуда Олимпиада, да? Откуда атлетика, а от слово атлет, хорошо физически сложенный человек и мужчина, и женщина. И поэтому то, что мы сегодня, наконец-то, в 20-21 веке вспомнили, слава Богу, это действительно, слава Богу, и имеет прямое отношение к человеку, живущему сегодня на земле. Потому что, как в спорте, скажу вам как спортсмен, если у вас плохая физическая форма, вы в призах никогда не будете. Никогда. Понимаете? Кто эти спортсмены? Представляете, соревнования, десятки участников, а места только три. Первое, второе, третье. Чем они отличаются друг от друга? Все в отличной физической форме. Кому-то чуть-чуть больше повезло, а кто-то действительно лучше подготовился. И поэтому wellness – это действительно очень важно сегодня, особенно для молодых. А как говорят? И говорили. Береги честь с молодым. И очень хорошо, что появляются такие программы для молодежи, а люди старшего поколения можете своим детям разных возрастов говорить, слушай, там Ким приезжал, вот такую штуку Показывал. Чрезвычайно интересно, потому что, еще раз я вам хочу сказать, вы нигде не прочитаете. Понимаете? -то? Нигде. Потому что вот в этой презентации, вот в этой программе, еще раз говорю, сконцентрирован 26 мой личный опыт.